О, привет, Вокс Веритатис. Привет. Как дела? Давно не виделись. Спасибо, напомни, как тебе обращаться. Андрей Андреевич. Будешь просто Андрей, если ты не против. Да, давай. Мы как-то общались, ты спрашивал про, вот помнишь, законы референдуме. Да, в ты Крыму. нашел законы референдуме. Нашел, так? нашел. Поехали, давай. Сейчас, ссылочку. Не, читай, прочитай мне, мне надо ссылочки, не обязательно. Ну, давай. Сейчас. Читай. Сейчас. Так, вот он. Mm -hmm. Значит. Закон номер 1702, mm -hmm. дефис 6, э, слэш 14. Mm -hmm. Значит, город Симферополь, mm -hmm. э, 6 марта 2014 года. Угу. Mm -hmm. Председатель Верховной Рады Автономной Республики угу. Крым. Фамилия Константинов. Угу. Вот. Значит, постановление Верховной Рады Автономной Республики так. Крым о проведении общекрымского референдума. Постановление. Опираясь на так. какой закон проведен референдум. Постановление прекрасно. Значит, опирается. На что он опирается? Да. На, в соответствии с пунктом 7 части 1 статьи 18 угу. и пунктом 3 части 2 статьи 26 угу. Конституции Автономной Республики угу. Крым. Так, а теперь вот. сам закон о референдуме Автономной Республики Крым. Или вот. он на основании э, закона украинского проводился референдум, либо на основании закона Шкрем. российского. Закон нужен, понимаешь, как тебя там звать, Андрей? закон. А тогда, ну я понимаю вопрос. А постановление да, ну... я знаю, да, как бы молодец, что ты а, нашел. Ну тогда закон. вот встречный встречный. Не, вопрос не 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 Андрюша, Андрюша, подожди, послушай, встречного вопроса не будет. Вопрос остается один: закон о проведении референдума, закон о референдуме на основании какого Такого закона? Такого не существует. А как же провели там... закон э, референдум без закона? На основании а, постановления вот так... не проводится. Вот у нас есть самое богатое на нашей планете государство. Называется Сингапур. Андрюша, Солнце году, мое оно ясное. Закон оно о референдуме. В Крыму. такого закона, Но это не мешает государству провозглашать. Сингапур это, это причем тут независимость. Референдум. Так он, постановление. В постановление Верховной Рады Автономной Республики Крым, да, действительно, было. Да, что надо провести референдум. Сам референдум. Как комиссия формируется? Кто туда избирается? Как ведется подсчет голосов? Закон какой был? Украинский, русский или крымский? А, точно. Андрей, не украинский, смотри, украинский, российский не... или крымский? Я, я понял вопрос. Я убираю пальцы. Точно не украинский. Точно не российский. И процентов на, ну сколько, вот на 25. Андрюша, и... ты можешь найти закон крымской о референдуме? Ну, он опирается на конституцию автономной республики. Опираться? Нет, Я же не, не против, нет, не могу. потому Я что не нету могу. закона о проведении нет. референдума, есть постановление о проведении референдума. Референдум покий, как процедура покий. в соответствии Ладно. с законом. Закона не было. Что ты еще мне хочешь? Нет, рассказать? А, а теперь считай, это подожди. Чет ты показал три пальца, а нужно показывать четыре пальца. Еще не есть, русский, не, не украинский, палец. крымского нет. А... Международное право, право народа на самоопределение. Вот право народа делился... на самоопределение прекрасно, Андрей. Оно должно с... да. в соответствии с законом. Там был проведен, по твоему мнению и по мнению ваших россиян, референдум. Закон о референдуме. Пожалуйста, процитируй. Не ну, можешь, его не... нет. А, а теперь... А, а можешь про... Андрюша, про его нет. Не pues... надо мне процитировать, ну, я нет, сам нет. почитаю. Ты потом своим расскажешь там зрителям, подписчикам. А теперь давай читай то постановление. И э, открывай, на что они опираются. Ну, вот первая там статью, читай постановление. На что они опираются в Конституции? Пункт 7, часть 1, да. Какой Конституции? Так, какого года? Основной Республики Крым. Какого года Конституция? Часть 1998. Открывай, читай. Так, пункт, э, значит, статья, статья 6, сейчас, сейчас. Открывай, сейчас, давай, поэтапно Стать... будем читать. Изучай. Статья 18, да. Читай. А теперь открывай Конституцию 98 -го года, действующую на момент 6-го открыл, марта, открыл. и читай. Так, так, так. так 18, значит, вот, да, статья 18, пункт 7, значит, назначение да, и проведение республиканских референдумов по вопросам, отнесенным к ведению автономной республики Совершенно Крым. верно. А теперь читай, какие вопросы ищи в Конституции стоп, стоп, стоп. относятся и, к ведению и еще, АРК Крым. И, и еще так. пункт 3, часть 2, статья 26. Считай, Это читай, тоже мы зачитываем. Читай, да. зачитываем. Читай. зачитываем статью 26. Так, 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 так. Сейчас, сейчас, сейчас. Так, пункт... Пункт 3, часть 2. А, вот, да, пункт 3, часть 2, статья 26. Принятие решения о проведении республиканского референдума. Да. А теперь ищи статью. Вот ты первое, что прочитал. Еще раз вернись к той статье, пожалуйста, если тебе не трудно. Сейчас, сейчас. Ну, а ну, ты вернись, вернись, напомни вернись. пункт 18, да, статья Считай. 18. Так, сейчас. Ищем, ищем, ищем. Тык-тык-тык-тык. Тык-тык-тык-тык. Ага, вот назначение да. проведения да. республиканских референдумов по вопросам, отнесенным к ведению Автономной республики Крым. Совершенно верно. Да. Какие вопросы относятся к Автономной республике Крым по вопросу референдума? Какие вопросы могут подниматься Любые на то там, там, там Читай дальше. не не нет, и дальше читай другие пункты. Где написано, что на. А ты а внутреннее скажи, какой? Ну, мне это Я надо искать. Считаю. Ты же уже там сидишь. Как, ну же, ну референдум Просто... автономной республики Крым, там четко написано, по каким вопросам проводится. Вот найди и прочитай, нет. пожалуйста. Ну ты нет, где? ну как, я же, у меня перед глазами конституция. Ты врешь, авторами... Андрюша, найди и почитай. Нет. Врешь, не ври. Нет, не вру, я тебе честно говорю. Мне открывать От, конституцию. Откроем вместе? Откроем вместе. Я, может, ничего не вижу. Не, мне вопрос. Я открываю конституцию Крыма 98 -го года, правильно? Конституция да, Крыма 1998 года. Вместе все будем Спокойно, да, вместе. будем а обязательно. Конечно. Так, Конституция Автономной Республики Крым. Нам нужен текст. Крыма 98... 98 года. Текст. Так, Конститут Автономной Республики Крым. Так. Ссылочку можешь мне сбросить, чтобы я не искал саму Конституцию. Или подождешь, пока я найду. Ну, первое в Гугле. Google... Первая в Гугле э -э, Википедия. Да, да, да. Вот. Потом идет про затверждение Конституции Автономной Республики Крым. Ну, может, тут есть ссылочка. Закон України про затвердження. Конституція Автономної Республіки Крим прийнята на другій сесії Верховної Ради Автономної Республіки Крим 21 жовтня 1998 року. Откриваємо статтю 18. Да, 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 секундочку, Андрюша. Стаття 18. Основні повноваження Автономної 7, 7. Республіки Крим розділ 2. Відання Автономної Республіки Крим підлягає. Який е, там пункт? Стаття 18. 7, 7, 7. 7. Пункт... Пункта 7 тут нету, тут всего три пункта. Есть пункт Нет. 1, есть пункт 1, э, под пункт 7, возможно. Призначение и проведение республиканских местных референдумов и испытаний, вынесенных до видания Автономной Республики Там 25 Крым. пунктов. Там 25. Статья 18, пункт 1, под пункт 7, с дужечкой. Статья 18, Андрюша. Всего-всего три э, всего пункта. Первый пункт имеет 25 подпунктов. Обрати, пожалуйста, внимание. Республиканские север референдумы. Винесены доведения вот автономной вот республики Крым. Вот да. Ну, вот читай-ка. Я читаю с официального сайта закон Рада где размещена Конституция Крыма. И это пункт 1, статьи 18, под пункт 7. Обратим внимание. А теперь нам надо дойти, какие вопросы относятся к... А тогда смотри, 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 тогда 1.7. 1.7. Статья 18, пункт 1.7. Но ну, получается так назначение проведения республиканских референдумов. Референдум совершенно верно, виднесенных до видания автономной республики Крым. Ты ж до конца. Предложение, дочитывай. А теперь дочитывай. нам нужно найти, какие вопросы относятся до видома, видания Автономной Республики Крым по референдуму. Сейчас будем искать. Ну, искаем, да. О, какие вопросы? Представительство, Верховная Рада, Рада Министров, депутаты, здесь на я полноважен депутата, сессии. Порядок прийняття Конституції та-та-та. Відповідність нормативно-правових актів Автономної Республіки Крим із законом України. Нормативно-правові акти Верховної Ради, автонета та питань відання повинні відповідати Конституції і законам України. Так, голова Верховної Ради Автономної Республіки Крим. Президія Верховної повноваження Президії. Постійні тимчасові комісії, статус виборних осіб, Рада міністрів, все це ми пропускаємо, Рада міністрів. Повноваження Ради міністрів в яких питаннях. Праві органи, прокуратура, місцеве самоврядування, праві основи місцевого забезпечення свобод громадянських свобод, легування, повноважень, взаємодія, тра-та-та. Питання взаимодействия украинских и крымских. Местное самоврядування, гарантия и статус повноваження Автономної республики Крым. Верховна Рада Автономної Республіки Крим на підставі рішень консультативного, республіканського, місцевого референдуму може вносити пропозиції про зміни, які стосуються обмеження статусу і повноваження Автономної Республіки Крим, Верховної Ради Автономної Республіки Крим, Ради міністрів Автономної Республіки Крим, визначених Конституцією України, законами України. Конституція Автономної Республіки Крим може бути змінена Верховною Радою виключно. Автономної Республіки Крим. Де тут повноваження, що е, по Конституції, по е, краєвому референдуму може підніматися питання про незалежність? Найди, які повноваження? Так, яка є стаття? Он... Це я, я саме теж... кінець вже знайшов е, розділ 5: гарантії статусу і повноваження Автономної Республіки Крим. Ну, десь ще до цього є стаття, де розписується, які питання можуть підніматися. Это 18 статья, да? 18 статья. Это статья 48. А, раздел статья 48. 5. 48. Да. Сейчас, сейчас, сейчас. А теперь треба открыть закон Украины про, міс... про референдумы, и там написано... Нет, я не читаю статью 48 сейчас. 48, статья... да. Сейчас, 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 зайдем, все посчитаем. Все должно быть зафиксировано, да, статья 48. Статья 48. Какой пункт? Второй? А там, да, Один. там все читай. Так. Значит, пункт первый. Установленные Конституцией Украины, значит, гарантии обеспечения статуса и полномочий Автономной Республики mm -hmm. Крым. Первое. Установление Конституции Украины, Конституции запятая Конституции Автономной Республики Крым, Законами Украины статус и полномочия Автономной Республики Крым, Верховной Рады Автономной Республики Крым и Совета министров Автономной Республики Крым гарантируются государством Украина и обеспечиваются демократическими институтами общества, деятельностью органов государственной власти Верховной Рады Автономной Республики Крым и Совета министров Автономной Республики Крым. Об органів місцевого управління, граждан і їх об'єднані. Ну, це все зрозуміло, то ката вопрос 2 так... Верховна Рада Автономної Республіки Крим на підставі рішень консультативного республіканського місцевого референдуму, може вносити пропозиції про зміни, які стосуються обмежень статусу і повноважень Автономної Республіки Крим, Верховної Ради Автономної і Ради Міні, ну, да. визначених конституцій. Оце все, що вона може робити, виходячи із консультативного. Республіканського референдуму, при якому написано пункт 1 під пункт 7. А далі треба відкрити, Андрюша, закон України про референдум і прочитати, які питання можуть підніматися на республіканському консультативному референдумі. І якщо ти мені там знайдеш, що має все, це все, право все. підніматися закон про незалежність чи про проведення референдуму про відокремлення, правда буде на твоїй стороні. Пішов, Андрюша. Стоп, стоп, стоп. Куди? Куда? Я говорю, пошел Я... искать закон Украины о референдуме. А это смотри, вот мы сейчас ссылаемся. А на... В Конститу... Конституции Крыма написано, что РК Крым, Верховная Рада, и может проводить краевый ну, да, и референдум. Вот и ищи, какие полномочия краевого то... референдума. И доказывай. Вот Рассказывать сейчас... мне ничего не надо. Ищи, какие вопросы... Погоди, погоди, не погоди, буду погоди гадить, дай предложение Андрюша. сказать. Нет, про... как только Одно ты найдешь положение, какие вопросы поднимаются на краевом референдуме, прочитаешь мне, тогда будешь мне какие-то вопросы а задавать. Я просто буду апеллировать к Сингапуру. Да не вот, надо Сингапур... мне апеллировать к Сингапуру, законодательство Украины не сингапурское, Андрюша. А аналогия нет, всегда хромает. Мал... Аналогия Андрюша, от Малайзии, смотри, открывай, пожалуйста, закон от о референдуме. Украины, смотри, какие вопросы поднимаются на краевом референдуме местном. Открывай. Не сингапурское нет. законодательство, Андрюш. У Сингапура получилось. Андрюша, значит, не сингапурское получилось. законодательство. Открываем закон нет, о проведении нет, нет. референдума. В украинском, про закон про всеукраинский референдум. И там есть и про миссию... Где в Конституции Украины открываем? В ну, Конституции Украины открываем закон про проведение референдума. В Конституции РК Крым написано, что Верховная Рада РК Крым может проводить краевой референдум. А вопросы, которые проводятся на краевом референдуме, они прописаны в законе Украины про референдум. Что какие вопросы можно понимать на краевом референдуме? Так, еще раз. Верховная Рада Автономной Республики Крым да, на основании решения консультативного республиканского местного референдума может наносить предложения об изменениях, касающихся да. ограничений статуса и полномочий Автономной да. Республики Крым, Верховной Рады Автономной Республики да. Крым и Совета министров. Да. Автономной Она Республики внесла Верховную Раду. Определенных да. Конституции Украины законами Украины. Да. Так? Вот, да. вот, вот в этом претензия заключается основная. Претензия в том, что в пункте, на котором они ссылаются, 18 статья, пункт 1, подпункт 7, ссылается на краевой референдум. Стоп. А Стоп. краевой референдум расписывается о в законе okay. Украины о всеукраинском референдуме. Открывай этот закон. И там есть о всеукраинском референдуме, и о местных референдумах. И допустим, ты прав. Не, без допустим. Прав. Открывай и смотри. А как же ДНР допустим, и ЛНР? Ты прав. Не, пери, не перескакивай на ДНР. А ЛНР. я не перескакиваю. Открывай. Не закон О референдуме всеукраинский. Ищи статью о местном краевом референдуме ну, и смотри, какие вопросы поднимаются на местном... Ищи, Андрюша. не перепры... ДНР и Андрюша, не, не перепрыгай ни на Сингапур, ни на ДНР и ЛНР. А открывай закон. Потому неудобно. что законодательство Украины работает на территории Украины. Не в Сингапуре. Законодательство Сингапура в не, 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 не. Там не там работает. Была. Андрюша, открывай закон о референдуме. Сингапур от Андрюша, Малайзия, открывай закон о референдуме украинской. И читай, какие вопросы поднимаются так на Андрей, Украина открывай. открывай! Открывай. Ой, ну это Конституция Украины. Не не Конституция Украины, а закон о украинском референдуме. И смотри, какие где вопросы открывай? относятся а к Где хочешь, Андрюш. Вот этот, который я прочитал, постановление Верховной Рады. Нет, не понял. Ты, ты меня не понял. И не хочешь понять. Ты просто придуриваешься. Я тебя хочу понять. Нет, я, я тебе говорю, объясняю, что постановление Верховной Рады Автономной Республики Крым опирается на пункт 1 э, под пункт 7 статьи 18 Конституции 1998 -го года. В этом пункте говорится о краевом референдуме, республиканском. А полномочия этого референдума, краевого, республиканского, расписаны в Конституции, не в Конституции, а в законе Украины о референдуме. Вот там есть всеукраинский референдум, какие вопросы поднимаются, и там есть вопрос. Краевой референдум, какие вопросы могут подняться. Там нет вопроса ни о провозглашении суверенитета, ни о провозглашении отделении от Украины. Это не соответствует ни Конституции Украины, ни законодательству Украины. Ну, допустим, это так. Допустим это да так. без допустим. Но, ну хорошо, это так. Ну, Но существует так. закон, который стоит превыше э, закона закон? государства. Какой закон стоит вот превыше? Право группы людей на самоопределение. Право группы людей на самоопределение определилась Но... Украина. Украинцы определились, провозгласив Украину в 91 году. А определились вот ты россияне. Дать определение... Родной мой, ты уходишь от вопроса: Нету закона, есть право наций на самоопределение в уставе ООН. Да, я, да. Думаю, я А я тебя спрашиваю, по какому закону референдум в Крыму проходил. А не о праве. Право это общее понятие, а закон понятие конкретное, Андрюша. А Смотри. ты этого понять не хочешь. Ты либо на Сингапур прыгаешь, либо на какие-то ДНР ЛНР. Просто можешь вот дать определение слову государство. Ну, ты как вроде, Андрюша, как преподавать... меня не волнует определение слова государство. Ты мне я пытаешься доказать. Ты мне пытаешься, ты уходишь постоянно от вопроса. Тебе не нравится то, что я тебе поставил в угол и показал, что закон, никакого закона о референдуме в Крыму не было. И то, что постановление было, оно опирается на краевой референдум, где. Абсолютно нету ничего о самоопределении, об отделении и так дальше. А ты меня сейчас начнешь по Сингапуру гонять, по законодательству ДНР, ЛНР. Я тебе должен почему-то дать определение государства. Ты сам его можешь почитать. Тем более, что определение но могу, государства но ты не можешь, существует не несколько но на десятков. Это абсолютно не имеет значения в нашем с тобой контексте. Ну, дай свое любимое определение. Не государства. буду давать. Не Почему? буду, не хочу. Ты же не хочешь искать закон о референдуме и мне доказывать, что на основании закона о референдуме краевой референдум имеет право провозгласить независимость. Ты же не хочешь этого доказывать? Нет. Ну я сказал, да, это так, окей. Не, все, свободен, андрю а, не... Свободен, говорю. Ему доказываешь, как горох об стенку. Он сидит в Сингапур, ДНР, расскажи определение государства. А мне не понравилось твое определение государства. Этого тренирующегося Андрюшу, который вот он там тренируется, когда уже он фуражку наденет ФСБшную, чтобы уже четко было видно. Так и завзятый, так и завзятый. Что-то мне пытался про автономию в Крыму когда-то доказывать что в унитарном государстве не может быть автономии. Еще что-то мне пытался доказывать, я уже не помню. А сегодня у нее подвижечка была. Так и может так и так, а потом так и так, смотри ка А дальше, как любой псевдоблогер, когда он обсырается в конкретном вопросе, он тут же хочет куда-то увильнуть. А дай определение государства, а дай определение семьи. А читали ли ты статью Энгельса «Частная собственность, семья и государство»? Согласен ли ты с этими положениями? Боже, какие они смешные. Я уже стримался, стримался, как мих. Ну смішні, ну вони для мене смішні, молоді зелені, але ж впевнені в своїй проматі, законодавці, законотворці, законочітці, хто вони там такі.